За прошлой весной, уже на следующий день Ты привела меня домой, ты говорила мне Встань, говорила мне сядь я Встала и легла на диван, я понял Это намёк, я взяла бы на лету Но не понятно, что конкретно ты имела в виду Вот я не понял Вот я не мы поехали, купили два каких-то кольца и играл орган, все пили вино. Твоя мамаша почему-то назвала меня сынок. Я понял, это намек. Я все время на лету. Ну непонятно, что это ты имела в виду. какой-то белый порошок, кое странный вкус, и в ней глаза. И сказала, окей, до встречи мне писать, я понял, это намек. соломила на лету, ну не понятно, что ты имела в виду, все у меня хорошо, прекрасно, как никогда. Я тут летаю по Англии, ты все там на земле. Ничего такого не торопишься встречу ко мне, но ну, ничего, ничего. Я подожду, надо все-таки узнать, что это было за кольцо и что за порошок. И почему твоя мамаша назвала меня сыном? Ну я тут спрашивал, у наших все отходят глаза. Они хоть ангелы, конечно, но откуда им знать знаю, так что ты пролетай. Я вообще шучу, хотя ты знаешь, хотя ты знаешь. Мне кажется, я начал понимать, что ты имела в виду.